Приветствуем наших подписчиков и гостей канала Эзотерика для тебя, друзья. Мы вас всех приветствуем в изобилии и достатке. Сегодня в этом видео мы поговорим о растениях, поговорим, где какому растению в вашем доме место. Также обратим внимание на кое-какие моменты, о которых, к сожалению, многие не знают, а любят выращивать у себя на подоконниках, на балконах комнатные растения. Поэтому обязательно просмотрите это видео, друзья, очень много будет полезной, важной, нужной и интересной информации. Давайте начнем с того, что в вашем доме или в вашем квартире никогда не должно быть больных растений. Поэтому, если вы видите, что у вас образовалось больное растение, вне зависимости, насколько вы это растение любите, уважаете, цените, возможно, это память о каком-то человеке, от них нужно быстро и без сожаления избавляться, потому что таким образом они начинают тянуть энергию. Из недавнего можем рассказать то, что один бизнесмен, ему подарили бонсай. И вы знаете, пока бонсай не цветут, а пока бонсай рос, и у него все было хорошо, знаете, в компании также было прекрасно. В какой-то момент бонсай завелись мошки. При этом приезжала компания, которая поливала, все делала. И вы знаете, как бонсай начал постепенно умирать, так и компания начала умирать. Сначала начала умирать на энергетическом плане, а в тот момент, когда цветок вот полностью, знаете, вот ушел, знаете, вот у него энергетика его обнулилась, и в компании также уже стали происходить не очень хорошие события на материальном плане. Поэтому, если у вас есть больные растения, старайтесь от них избавляться. И для того, чтобы усилить влияние положительной энергии, всегда обеспечивайте зеленым питомцам своим тщательный и своевременный уход. Время от времени очищайте их от пыли. Помните, пыль, она очень сильно привлекает негатив. Удаляйте сухие листочки на ваших растениях, увядшие цветы. И вообще к любому цветку всегда относитесь с особой любовью, потому что таким образом цветы действительно могут и вам возвращать вот эту энергетику заботы и любви. Давайте поговорим немножко, уделим внимание кактусам и подобные им растения, даже если они с острыми листьями. Обращаем ваше внимание, что если в вашем доме присутствуют кактусы и вот подобные такие растения, знаете, они вносят в дом зерно раздора. И если они присутствуют в вашем доме, то они не должны располагаться ближе, чем на 1 метр от места вашего отдыха, где вы спите, а также от вашего рабочего места. Категорически вот такие вот растения, кактусы вот с острыми листьями, с колючками запрещается размещать в детской комнате. При этом колючие растения, они, да, с одной стороны, они стимулируют умственную деятельность и помогают реализовывать те или иные идеи. Поэтому рабочий кабинет – это самое благоприятное для них место. Поэтому и рекомендуются кактусы и подобные им растения именно размещать на рабочем месте, особенно на работе. Кроме того, забегая наперед, хотим сказать о том, что кроме кактусов в детской комнате нельзя размещать олеандр, молочай, диффенбахию и паслен. Далее. Юка и монстера – это энергетически очень тяжелые растения, и для детской тоже они не подходят. А если мы говорим о цитрусовых, то они подходят для детской комнаты идеально. Лимонное дерево, например, делает ребенка более самостоятельным и стимулирует его учебу. Кроме того, оно и прекрасно очищает воздух. Также отлично уживаются с детьми такие растения, как толстянка, бегония, цикламен и фиалки. Считается, что рядом с детьми должны присутствовать именно такие растения, которые тянутся вверх. Если мы говорим о сансевьере, то сансевьера, размещенная в детской комнате, поможет справиться с грубостью,
А вот венерин волос, или по-другому их еще называют адиантум, он поможет вам побороться с любыми детскими страхами. Обращаем ваше внимание, что если ваши дети постоянно воспринимают все в штыки, например, часто спорят, то тогда нужно поставить в детскую комнату калу, которая положительно будет влиять не только на обстановку в семье, но и на здоровье. А находящийся недалеко от рабочего места вашего ребенка папоротник поможет одолеть любую учебную нагрузку и в том числе сможет избавить от стрессов. Далее монстера, друзья, и вот монстера никогда не должна находиться у вас в спальне. Помимо того, что она поглощает много кислорода, это растение еще и вытягивает вот положительную энергию из человека. И вообще в спальне не должно быть растений, желательно вообще их не иметь. А если вот вы любите с растениями быть в одной комнате, да, отдыхать, то следует расположить их все-таки подальше от кровати. Прекрасно подходят для спальной комнаты фиалки, бегонии, цикламены. Обращаем ваше внимание, что именно каллы нейтрализуют противоречия между супругами, а бегонии помогут наладить отношения. Также розовые цветы смогут пробудить положительные эмоции, а вот красные и оранжевые усилят половое влечение. Далее уделим внимание немножечко толстянке. Вы знаете, толстянка – это идеальное растение для дома, потому что именно толстянка, она накапливает положительную энергию, а затем излучает ее. И для привлечения богатства на растение следует обязательно повесить красную ленточку, и можете закопать в землю и несколько монеток. Ее толстяночку вы можете расположить как в гостиной, так и в любой другой комнате. Далее уделим внимание немножко бамбуку. Все виды бамбука прекрасно подходят для дома. Драцена бамбуковая, веточки, которые часто принимают за бамбук, они тоже подходят, потому что они способны нейтрализовать отрицательную энергию. Помимо этого, бамбук еще сам по себе символизирует быстрый рост и благотворно влияет на многие сферы жизни, в том числе и на финансовые. Обращайте на это внимание. Далее фикус. Вы знаете, фикус это уникальнейшее растение, хотя он, обращаем внимание, именно фикус, он очищает не только воздух, но и домашнюю атмосферу. Но ставить его лучше все-таки в гостиной, потому что именно это растение способствует общению. И даже есть поверье, что супруги, которые желают иметь ребенка, должны расположить фикус, но именно каучуковый, в спальне и старательно за ним ухаживать. Далее уделим внимание герани. Вы знаете, герань, она прекрасно активизирует положительную энергию, а вот красная герань считается символом благополучия. Если мы говорим о белой герани, то она помогает сохранить душевное равновесие и излечивает даже от бессонницы. А теперь поговорим немножко, друзья, об орхидее. Орхидеи, как мы все знаем, это капризные цветы, хотя им и приписывают чудесные свойства, потому что они придают человеку новых творческих сил, избавляют от депрессии, но они забирают энергию, поэтому не рекомендуется их располагать ни в коем случае в спальне и в детской комнате. Для них больше подходит именно гостиная. А вот слабохарактерным людям вообще не стоит заводить орхидею. Также обращаю ваше внимание, очень многие любят заводить орхидеи, потому что все-таки это красивое растение. Особенно вот сейчас вы повыводили очень много различных соцветий, очень красиво, но вы должны понимать, что если у вас дома орхидея буквально через неделю-две погибает, знаете, это не ваше растение, и у вас происходит определенный на энергетическом уровне дисбаланс. Поэтому не расстраивайтесь, но не ваше это растение. Также обращаем ваше внимание
неплохо иметь и собственный мини-огородик на своем подоконнике, да, где вы можете выращивать травы, которые можно добавлять в пищу. Сейчас, кстати, в супермаркетах, в больших крупных городах продаются вот именно травы, которые уже выращены, именно в тавочках, таких вот все красиво, и вы можете купить и постоянно по чуть-чуть отщипывать и пользоваться. Также и по возможности заведите уголок для мяты, потому что именно мята, она оказывает на людей очень благоприятное влияние. Друзья, вот с такой информацией очень важной мы хотели сегодня с вами поделиться касательно комнатных растений в вашем доме или вашей квартире. Надеемся, эта информация была для вас полезна, важна. С вами, как всегда, был канал Эзотерика для тебя. Друзья, обязательно подписывайтесь на наш канал, ставьте обязательно лайк этому видео, поделитесь этим видео с теми, кому вы знаете, что это видео, эта информация будет ценна. Также у нас есть телеграм-канал, ссылка на телеграм-канал, друзья, в описании к этому видео. Переходите, подписывайтесь, там также много полезной, важной и нужной информации. Ну а прямо сейчас, друзья, вы на экране видите два прямоугольника. Это следующие рекомендованные видео для вас. Нажимайте на то видео, которое вам больше интересно, и смотрите, знаете, там, скорее всего, есть подсказки, информация, которая очень важна на данном этапе для вас.